Осеннее творчество с детьми. Сделаем совенка. Я буду использовать картон от яичного лотка. Отрезаем верхнюю крышку и вырезаем примерный силуэт тела совенка. Боковые детали имеют округлые формы. Используем их, сделаем брови. Вторую часть лотка, на которой находятся пирамидки, разрезаем. Нам понадобится основание двух пирамидок. Сделаем из них объемные перья для глаз. Из остатков крышки вырезаем два крыла. Склеиваем все детали и приступаем к раскрашиванию. Я использую коричневый, черный и белый акриловые краски. Далее украшаем сухоцветами. И вот такой классный совенок у нас получается.